Ну, що ми тут зібралося. Щоб ще раз засвідчити, та, що Харків це Україна і крапка. А, і повісити прапор України а, на ліву руку одєї от статуї. Чує, можеш, а, отут ліворуч від стели стоїть кошик та, по збору коштів на прапори. Сейчас в городе в определенных местах начинает появляться какая-то тьма. Тьма в виде собраний людей, которые пытаются в Харькове создать какую-то неприятную ситуацию. Поэтому там, где появляется тьма, везде в Харькове будет появляться свет. Вот в виде таких флагов, чтобы предотвратить войну в Харькове и в Украине, чтобы защитить свой город. И мы считаем, что лучше предотвратить да, эту беду чем потом как бы расхлюбывать горькие последствия, о которых мы знаем.